Всем привет, меня зовут Полина, и в сегодняшнем видео я бы хотела вам рассказать о моих таких личных дневниках, очень старых, и вообще весь компромат вам показать. Несмотря на то, что они тоненькие, их мало, тут очень много компромата на самом деле. Начнем мы, пожалуй, наверное, с самого такого толстенького, наверное, да, это еще самый толстый, у меня просто, я не могу вот так вот долго вести личные дневники. На первой странице у нас тут написано, кто же это... Уродки, и стрелочка показана на Винкс. Я уж тогда ненавидела Винкс. И дальше я такая пишу, а вот кошек я люблю, особенно котят люблю. Потом тут идут мои оценки. на самом деле, я тогда еще отлично училась, как бы хорошо очень. А тут написано, я очень плохо учусь, очень жаль. О, дальше идет страница любви. Она так и называется, страница любви. Люблю Кирилла Пегалкина, влюбилась во втором классе, он полюбил меня в третьем, мы ни разу не ссорились. И дальше тут идет, кто кому подходит из нашего класса. Кстати, да, я любила Кирилла Пегалкина со второго класса до, наверное, класса так пятого с половиной даже. Мой любимый стих. Дальше тут идут так, номера моих одноклассников, роспись моих одноклассников. Тут дальше игры идут, но это, в принципе, неинтересно. Дальше идет переписка. Тут написано несколько наших слов переписочного языка. Переписочного языка. Вы вообще понимаете, что у нас тогда за головой вообще было? Кш, держи. Э, и шар. Я не хочу переписываться. Кшули. Нам нужен листок. Накалипта. Давай сменим тему. Пушкинал сейчас там, в общем, и так далее. Капец. Дальше я сравниваю животных, кто лучше. Неправильно я это делаю животных сравнивать нельзя. Если вы слышите там какие-то звуки, типа от скайпа, это соседи. Ну, дальше все банально, я думаю, у всех так было. Типа тут написано секрет, не читать, это а мало не пока что дальше переворачиваешь. Там типа, я же сказала, не читать, потом еще раз переворачиваешь, потом еще раз переворачиваешь. В общем, я думаю, у всех такие штуки были. Дальше несколько нарядов моей мечты. И тут представлены актрисы из сериала «Закрытая школа». Я тогда вообще фанатела от всего этого. Мой телефон. Да, я вырезала это из коробки от моего телефона Sony Алиэксперия Пи. Тут пишу эти типа, супер телефон, лучше нет. Да, вот это я, наверное, должна все прочитать. 30 октября 2012 год, день Даши и вакцины автор песни Полина Филатова и Ирина Монтаян. Дело в том, что в закрытой школе умерла моя самая любимая актриса, ну, фильм, как не актриса, но попоня Даша, в общем, Агата Масаница. И мы в честь нее посвятили, короче, песню. У меня голоса нет, но я вам так прочитаю, короче. Милые взрослые, прошу вас серьезно, создайте вакцину нашу, мы станем здоровыми, и пусть в нашей жизни песня ее повторится. Даша, Даша, Даша высоко, Даша, Даша, Даша далеко, за горой Дашин гроб, за рекой страна вакцин, страна вакцин. Дальше там повторяется припев, потом там Милые взрослые, проснитесь с вакциной И военные двери закройте Цветами дивитесь, ветрам улыбнитесь И с нами пейте вакцину Милая Дашенька, мы любим тебя Душой открытой помним Мы будем помнить тебя и любить I love you, Даша О, это Класс ну, Посмотрите 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Это, это просто что-то Это был самый лучший реальный день Сейчас никогда такого не дождешься вот сейчас... Я не хочу вам это показывать. Это было давно. Это было давно. Это было в четвертом классе. Сейчас я в седьмом. Это было три года назад. Зарисовки по биологии. Пожалуйста. Вы этого не видели, кай? Okay? Все. Приступаем к следующему. Следующий дневник. Смотрите на мой почерк. Что это за почерк? Реально, когда я так писала, во втором классе я так писала ее. Вот, моя любимая песня Ранетки, песня Зима. зима, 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 зима. Я не помню. Мой класс, вы все видите, и в этом розовом это сердечко, это не какое-то розовое пятно. Написано Кирилл Пикалкин. Господи, когда же это было? Давайте я вам расскажу о моих увлечениях. Какое же у меня тогда было увлечение? Вы сейчас подумайте, там, не знаю, рисовать, там, лепить каких-нибудь там динозавриков из пластилина, там, не знаю, гулять. Вот мои увлечения. Я люблю смотреть телек. Я люблю кататься на всяких транспортах. Люблю ходить в лес, на пикники, но это еще нормально. Я тут просто почек не могу разобрать, поэтому не люблю слушать ранеток. Еще я люблю читать. Я очень люблю читать. Еще и люблю рисовать под водой. Еще я ходила на пение, но потом Кристина Валерьевна уехала в Москву. Потом я начала ходить на танцы, но там было очень сложно. Потом я уже ходила в школу. Сейчас я уже учусь во втором классе. А вот учителя, учителя зовут Любовь Павловна. Фамилия у нее Бабич. Давайте же прочитаем. Я видела, как моя кошка Алиса спит. И она виляет, на, наверное, она не хочет, чтобы к ней э, никто не подходил. Еще она, когда спит, мурчит. Вот так. Мр -мр -мр -мр. Ладно. Еще я видела, э, как бумагу ложат. ложат. Я ненавижу людей, которые говорят ложат, они а кладут. Это что вообще, блин? Я просто не выношу, когда кто-то говорит, я ложу. Ну, ладно, в воду, и потом ее сминают и ложат на батарею. И она превращается в карту. Ясно. Еще я наблюдала, когда пластилин кладут на батарею и держат его там долго, и он становится плавленным и мягким. Еще если лепить из хрупкого снега, то ничего не получится, а если лепить из липкого снега, это все получится. Давайте же посмотрим, как я заполняю анкеты. Любимый фрукт яблоко, любимый напиток клубничный коктейль. Никогда у меня не было любимого напитка клубничный коктейль. Ладно, любимый актер Антон, любимая актриса Аня, любимая группа Ранетки, любимый сериал Ранетки, любимый певец Гуцул. любимая певица Жанна, любимая передача Ранетки. Ладно. Кто тебе нравится Син Секрет? тоже мне нравится. Действительно. Нет, вам не видно. Ладно, вы так помните, не мне нравится. В каком он, он, она классе? Второй класс. Пожелания. Вот сейчас это... Я хочу пожениться на Кирилле Педа И сердечки. Вы, вы, просто не представляете, как я тогда понесу. Ладно, все. Забудем про этого Кирилла. Давайте теперь перейдем э, не совсем к дневнику, а к тетради для записей. Тут я записывала все, что мне нужно вообще, и в основном тут были всякие идеи для видео. Я еще давно снимала перед этим, но ну, у меня был канал тоже. Я на него выставляла видео, и тут были как бы сценарии всякие. Вот э, какое у меня было приветствие на канале. Всем привет, с вами Полина, и сегодня я хочу вам рассказать, что я буду показывать в течение моей программы. Я буду показывать вам красивые прически, новые покупки, обзоры на что-либо. Я буду беседовать с вами на разные темы и буду придумывать для вас веселые конкурсы. Я вам желаю здоровья, счастья, любви и всего самого наилучшего в вашей жизни. С вами была Полина, всем пока, увидимся. Прикольно. Вопросы, типа, я сама себе придумала, чтобы на них отвечать. Такие классные вопросы. Тебе нравится, если мы? Покажи свои цветы. Знаешь, Катю Клэп? кем работают твои родители. Естественно, это всем так обязательно и важно знать. У тебя есть планшет. Тоже так важно вообще. Дальше тут идет мое расписание, что все по часам, по минутам. Я снимала, хотела снимать видео про лень и выложила, как бороться с ленью. Писала две страницы для этого. Я стырила все слова у одной девочки. Я просто ставила на паузу, записывала. Ставила на паузу, смотрела это видео, записывала. И потом все точно говорила. Полина, и в этом видео я хочу поговорить с вами о всем известном нам телу. И это я. В каждом из нас сидит великий нехочуха, который все время тормозит и буквально не дает нам взглянуться с места. Особенно если тел, дело касается важной и интересной не, работы. Например, мыча посуду, выполнение домашних заданий и так далее. И в этом видео я хочу дать несколько советов о том, как изобретать баню с Дальше идет моя пища за день. И тут я распланировала, чем я должна завтракать, обедать, обедать перекусывать и ужинать. Я любила грызть ногти и до сих пор люблю. У меня это просто привычка. И я себе на всю страницу написала «Не грызть ногти». И это восклицательный знак, да. Я просто художник от Бога. Также тут типа зарядка. Типа мне надо делать зарядку. Я так красиво писала, ребят. И на этом тетрадка заканчивается. Тут буквально 4 листа и все. Зря тетрадку использовала. Дальше идет уже более такое с этого года. С этого года у меня ну, типа личного дневника. На самом деле сначала это была тетрадка с цитатами. Тут написаны всякие цитаты э, про дружбу, про любовь, про все, в общем. Давайте я вам напоследок прочитаю о Витфесте я побывала на Литфесте 6 июня. Литфест это фестиваль видеоблогеров, на котором собираются многие видеоблогеры. Начнем с того, что когда мы приехали на ВДНХ, мы увидели огромнейшую очередь, больше одного километра. И нам пришлось постоять, простоять ее. Стояли мы 1 час 15 минут, все так четко прям, С Юлей Бусыгиной и ее мамой только мы зашли в здание, я очень обрадовалась. Мы зашли и сразу видели Любарскую и Чижова. Они выступали на сцене. С первым, с кем я сфоткалась, был Савербот. Я его еще тогда не знала. Дальше была Любарская, а Чижова куда-то ушла. Я видела Катю, но не сфоткалась с ней. Еще долго рассказывать о Ракмакафо, Листеве, Эльдаре или Лебрусыкине. Я просто скажу, что это никогда не забуду. I love Fit Fest. Ну, в общем-то, это видео какое-то получается слишком долго. Я сейчас смотрю, и это видео идет уже 17 минут. Хотя, мне кажется, я снимала его только минут 5 или 10. И вот в этом дневнике у меня еще есть многие такие более смешные. Но просто это все долго искать, потому что он толстый. И тем более видео получится еще длиннее. Поэтому я не буду вам прям все читать. так тут вообще очень много всего. Ну, в общем-то... Я хочу следующее видео снять, типа, так, поле, и извините, пожалуйста, что в предыдущих видео я говорила талк поле. Я просто... И, и вы же знаете, что я мастер по-английски. По-английски. Мастер английского. Ну, в общем, если вам понравилось это видео, то, конечно же, ставим вам пальчики вверх. Там я дальше не буду все рассказывать. Это все не важно. В общем, вы и так все знаете. И